Здравствуйте, дорогие друзья! Ну что, мы снова в деревне. Как и говорила, сегодня короткий день. На уличке светло, хорошо. Сейчас что у нас по планам? Муж пойдет докладывать трубу. Ну, докладывать громко сказано, сколько сможет, положит. Моя задача наварить яблок. Варенье из яблок, господи. Благо в этот раз урожайный у нас, урожайный год. Вот, прибраться на кухне, приготовить ужин, накормить. В процессе покажу там, что будет на строечке у него наверху. Здесь у меня, к сожалению, ничего после вчерашнего не изменилось. Как-то вот не сработала скатерть-самобранка, там, я не знаю, как это еще бывает. В общем, весь сырач на месте. Будем убирать и варить варенье. Вот кастрюлька большая имеется. Еще собаке надо варить, кушать. Мыть посуду, убирать все со стола, чистить яблоки. В общем, дел сегодня куча. Здесь сумку с продуктами надо разгрузить, а здесь сумку с банками надо разгрузить. Так что вот, ну и в принципе, может, порядок наведу немножечко, а то как-то прям совсем печально все. Так что вот, приступаем. Будем вместе порядок наводить. Ой. Вот у всех так же сидишь на работе, думаешь, домой приду, горы разберу, порядок наведу. А домой приходишь, особенно если перекусишь, сидишь и думаешь, зачем в природу вторгаться? И так все хорошо. Вот у меня так же. На работе сижу, 1001 план. Домой прихожу, и все. Базилик у нас еще тут пока что живой. Свой петрушка, сельдерей. Кстати, плотненький еще. Я думала, уже подзавянет сегодня. Надо его в салатик сегодня успеть пустить. Яички у нас свои. Одна схалявила. 7 штучек. 8 курочек у нас. Ладно, приступим. Чего трындеть? Я решила ускорить видео, так как ежедневной рутины в своем хозяйстве у каждого хватает. Поэтому лучше смотреть на ускоренное воспроизведение. Оно все так кажется легко, быстро и даже прям хочется что-то поделать. Поэтому пусть это видео заряжает вас на уборку в доме, в квартире, я не знаю, в деревне, на даче, чтобы тоже захотелось что-то поделать и сделалось так же легко, вот как на этом ускоренном видео. Ну, а пока я убиралась, я вспомнила, что у нас нет ничего к чаю, поэтому решила на ходу сварганить шарлоточку. Думала, ее запишу помедленнее, но муж наверху пока клал трубу. Вот сейчас стучит, кстати. Попросил сделать телевизор погромче, поэтому телевизор орал, говорить что-то было бессмысленно. Записала тоже в ускоренном. Рецепт шарлотки, я думаю, никому не требуется, это вещь известная. Поэтому просто вот очередное мотивационное видео еще и на пирожочек к чаю. Ну что, убираем духовочку. Минут 40. Продолжим чистить яблочки уже на вареньку. Ну что, шарлоточка должна быть готова. Вот. Красавица. Готово. Сейчас будем пить чай. Ой, господи. Не тут одной рукой. Сейчас переложу в тарелочку. Так, ну что, шарлотка у нас готова. Вот обычный классический рецептик. Здесь у меня что? Здесь нашинковала яблок. Надо варить. Здесь банки стерилизуются. Здесь надо убрать, помыла. Это сейчас курочкам отнесу. Едем дальше. Варим варенье. Так, ну что, варенье шкварчит.
Баночки готовы, крышечки сейчас закипят. И еще сегодня хочу сделать такую штуку с кабачком, рулет. Сейчас в процессе перейду. Напишу рецепт, оставлю под видео. Обалденная штука с творожным сыром. Поделюсь рецептиком. Так, ну что, друзья, шарлотка частично уничтожена. Варенье сварено. В этот раз получилось буквально 4 баночки. И маленькая, это так уже прямо сейчас покушать. Не стерилизовала ее, ничего. Рецепт рулет из лаваша, ой, господи, из кабачка откладывается. Туда нужен тертый сыр. Ну, сыр. А мне его здесь нет. Поэтому муж привезет чуть позже. Сейчас буду готовить ужин. Картошечку потушу. Вот. И, кстати, мужа вызвали на работу. Поэтому сейчас сходим, как раз посмотрим, что он там... Так, подождите, наделал. Надо тут лесенку поставить, а то он вечно почти вертикально залезает. Я так не умею. Ой. Добро пожаловать к нам на 2-й этаж. Сейчас, секундочку, я взгромоздюсь сюда. Опа. Так, вот наш трубень. Вот наш 2-й этаж. Опа. Так, там будет одна комната. Ну, если вот так сделать, а не сделать так. Здесь будет 2-я комната. Так, что мы за сегодня успели? Мы. Так говорю, прям мы. О, так, а успел он. 2 рядочка были. 1, 2, 3, 4, 5 рядов. Он успел сегодня сделать. Ничего себе. Мощно. Гигант. Нет. Нет. Вот здесь мы вчера начали, зачищали. 2 положил. 3 рядочка он сегодня успел. Вот. 3 рядочка успел сделать. Его вызвали на работу. Такая у нас работа в этом плане. Нестабильная. Так, здесь наши стратегические запасы утеплителя. Будем утеплять вот здесь пол. Получается, вот эти лаги это новый пол, а вот это вот все это старый пол и потолок. Его еще нужно будет снести. Внизу будет пыли опять. Я как представлю, мне аж плохо. Но ничего, все сделаем потихонечку. Как обычно, глаза боятся, руки делают. Поэтому и это в планах сделать до зимы. Потому что вот та часть дальняя, получается 2-я комната, где вот то окно, там будет у нашей дочери комната. И там получается потолок, вот этот вот пол старый, он еще ниже. Там сени старые были, и они не утеплены совсем. И чтобы нам 1-й этаж на зиму закрыть, нам, ну, контур тепло, да, чтобы мы там могли на 1-м этаже ковыряться, там ванную, туалет делать. Дианке комнату пока что на 1-м этаже делать. Потом она превратится в гостевую, когда вот здесь на 2-м будет все готово. Нам нужно закрыть и сделать тепло. Потому что сейчас, по сути, если мы даже печь, вот мы сейчас собираем, ну, трубу продлеваем. И, ну, будем топить улицу, собственно. Поэтому нам срочно нужно докладывать печь, прорезать дырочку в потолке, снимать вот эти вот пол старый, все убирать и утеплять вот этот вот новый пол. Снизу, получается, наверное, открытые будем пока, пленкой пароизоляции просто, и все. Потому что по-другому пока никак. Вот, здесь мы с вами пришли на 2-й этаж к нашим окошечкам. Покажу вам вид из нашего окна. А из нашего окна Нива наша видна. Нет, на самом деле вид классный, мне очень нравится. Здесь вообще место очень красивое. Обожаю. Ну, там соседи. Ой, даже птички поют. Как весной, представляете? Не знаю, слышно, не слышно. Здорово. Зимой здесь, конечно, попустынней, не так людно. Ну, у нас здесь и летом не очень людно, у нас здесь непроходная зона, скажем так.
В деревне народу много, но именно здесь, в нашем уголочке, как бы проезжей части нету, да, видите сами, какая дорожка. Поэтому здесь немного. В основном соседские детишки бегают. И чужих тут особо нет. А зимой все соседские детишки уезжают в город. Здесь становится очень тихо, кроме вот соседских собак, которые там за деревом гавкают. Ой, вот вам небольшой рум-турчик. О, господи, как окно открыть. Вот. Так, сейчас пойдем с вами вниз. И мне нужно успеть сделать картошечку, потушить до приезда мужа. То он уехал голодный, мы не ожидали, что его вызовут. Я пока что ужином не занималась. Я думала, мы сейчас как раз чайку попьем. И потом я поставлю картошечку. Ну, закатаю варенье. Вот. Ну, собственно, варенье закатала, чайку попили, и он поехал на работу. Так, пошла я вниз. Сейчас, подождите, мне с вами уже будет не спуститься. Так, ну что, я слезла. Еще у меня в планах на сегодня передвинуть диван. Он у нас стоял по-другому. На период дней рождений. У меня и у мужа в августе дни рождения были. И праздновали мы здесь. В этом году мы смогли собраться здесь. Здесь много места. Мы спокойно сели за большой стол. А не как обычно в хрущевках там полубоком. Вот, поэтому сейчас картошку, наверное, поставлю вариться, тушиться. И дерну диванчик. Хочу его по-другому поставить. Ну, покажу потом вам как. Скажете, как было лучше. Ну, если не смотреть на бардак, сейчас тоже уберу. Вот. Скажете, как вам больше нравится. Поехали. Так, сейчас остынет тебе, я тебе дам покушать. Сейчас стынет, мой хороший. Да, сейчас все будет. Подожди, все сварено уже. В общем, стала я делать картошечку. Лучок порезала, и тут судорожно до меня доходит, что я же не брала сюда с собой морковку. Думаю, елки-палки, как так? А потом до меня также судорожно доходит, я же в деревне. У нас же есть своя морковочка. Как здорово. Сейчас я приду, только тут накопаю что-нибудь. Так, где тут можно найти морковочку? А, вон же она торчит, прям на меня смотрит. Вот она. Ить. Опа, красота. Ну, красота же ж. Огромная. Мне, правда, поменьше надо было, ну ладно. Мы немножечко в этот раз посадили, потому что знали, что с крышей нас ждет полный ахтунг. И мы еще уезжали с дочей. Папа у нас вообще один тут оставался на хозяйстве. В общем, не судите строго, все заросло. Но главное, морковка, лук и свекла выросли. В этом году, вы не поверите, у меня вот там тыковка растет. Вот тыква выросла. Я уже одну сорвала. Ну, вернее, как я сорвала? Две. Вот эту, получается, и вот эту курицу выклевали, сволочи. Пришлось убирать ее. За ними, получается, второй ряд. Кабачки были посажены. Вот вы не поверите, в этот раз у нас даже кабачки не выросли. И баклажаны. Ну, баклажаны, ладно, претензий ноль. Надо было ухаживать, они более прихотливые. Кабачки обычно у нас растут как мусор на грядке. Как трава. В этот раз там каких-то две вон лежит, штучки маленьких. И все. В общем, тыква. И на том спасибо. И свекла маленькая, правда, но можно подергать. Морковка хорошая получилась. Немножко, правда. Но зеленушку мы поели, уже все заросло. Тут мы ее уже не трогаем. О, Петр пришел. Видите, какой у нас срач на заднем фоне? Это все нужно еще убирать. Это кошмар просто. Я не знаю, как до этого всего добраться. И то мы здесь уже разгребли. Вот здесь, вот морковка я вам покажу. Вот тут все, вот такая груда была, лежала. Что-то сожгли. Что-то вот сюда перетаскала я. Петр, что хотишь? Что тут забыл? Вот. В общем, тут еще дел не в проворот. Вот наш домик с этой стороны. Сопроводитель мой. Микусь, пойдем картошку готовить? Пошли. Кстати, она последний раз подошла вот к этому зверю, и он на нее напал, зараза. Он прям ее так клевал, прям на нее прыгал. Мика, пойдем, мы уходим. Пойдем, пошли. Пошли, нечего нам тут делать. Кос! Он опять бежит!
Обалдеть! Ты посмотри, кш! Уходи! Уходи, я сказала, кш! Обалдеть, он прям бежал за нами. Мика, иди, он тебя не любит. Иди. Пойдем домой, пошли домой, пошли домой. Засранец какой, а? Ты посмотри-ка. Я аж испугалась. Меня в детстве вообще-то тоже петухи клевали, я боюсь их, если что. Отбивалась бы морковкой. Пойдем готовить. Чудо ты мохнатая. Не понравилось ты Петьке. Да, Лаки, сейчас принесу кушать. Ну, в общем, видите, да, мы все завалены просто по самой не хочу. И яблок у нас еще в этом году урожайный сезон. Вот не знаем, куда их девать. И жалко, и некогда с ними что-то делать. И, в общем, разрываемся. Ну ладно, все сделаем. Я себе даю обещание, что в следующем году я реабилитируюсь. Пойдем. Так, ну что, вот такой формат. Как вам расстановки? Передвинула диван. Кушать тушится. Ой, свет не включила. Ну, вроде видно. Ну, в общем, день действительно плодотворный. Я устал. Хотя он был короткий, для меня он оказался длинным. Ну, в общем, вот. Со светом сниму. Мика уже лежит на диванчике. Мне так больше нравится. Удобнее сидеть отсюда и смотреть телевизор. Что скажете? Как лучше было, до или после? Так, ну а здесь рулет из кабачков я все-таки сделаю. Значит, нам нужно 2 кабачка. Натереть, как обычно, дать стечь в воде. Посолить, поперчить по вкусу. Добавить 3-4 яичка. И натереть грамм 200 сыра обычного, да, твердого натереть. Перемешать. И я в тот раз добавляла еще 2 ложечки буквально муки. Побоялась, что не схватится, прям жиденько у меня получилось. Вот, значит, в духовку на минут 20, 15-20 достаешь. Оно как, ну, такое, как тесто для пиццы. Тоненькое, хорошее. И у меня вот этой порции в тот раз хватило на 2 вот этих противня. То есть на 2 лаваша, на 2 рулета. И зелень смешиваешь с творожным сыром. У меня вот обычный сливочный. Нарезаю укроп мелко-мелко и с ним перемешиваю. Намазываешь на этот, собственно, лист кабачка и рулетиком скручиваешь. Потом покажу. Рецепт оставлю в описании. Ну вот, наша кашица, собственно, готова. Распределяем ее равномерно в той форме, в которой вы хотите. Я делаю это, опять же, на противне. Распределяем ничего, что тоненькое. Главное, чтобы не было прям, ну вот, проплешинок, чтобы прям бумага не торчала. То есть он тоненький, но он схватится, все равно будет все хорошо. Распределяем, заполняем. Я люблю в виде квадратика вот такого делать. Мне удобнее так скатывать. Поэтому вот первый мой квадратик сейчас отправится в духовку. Здесь вот осталось еще на 2-ю порцию, на такой же квадратик. Так, ну вот это выглядит в готовом виде. То есть вот он такой получается эластичный. Он сейчас остынет до конца. Его намазываем вот этим вот сыром с зеленью перемешанной. И заворачиваем в рулетик. И потом чикаем. Даем остыть полностью. Убираем в холодильничек. И там такая вкуснятина получается. Обалдеть. Вот, как я и говорила, 2 листочка получается. Первый готов. Второй там еще готовится. Только что поставила. 20-25 минут. Ну, смотрите по своей духовочке. То есть у меня она, наверное, полчаса даже постояла. Так что вот. Ну и вот так выглядит в готовом виде. Осталось его только порезать. Это вот первый. И второй на подходе сейчас остынет. Точно так же перенесу его, намазюкаю и закручу. И вкусняшка готова. Пользуйтесь. Очень вкусно. Как будто бы даже полезно. Ой, ну что, поднялась я еще раз на 2-й этаж. Посмотреть, что тут наделал муж. Уже вытащил эту затычку. Внутрь засовывать, чтобы туда не скатывался. Смесь не скатывалась.
И получается, вместе со вчерашними 2 рядочками сегодня вот он 5 рядов выложил. Итого 7. Ну, как бы замечательно, я считаю. Ну, он бы больше сложил. У нас смесь закончилась. Поэтому завтра поедем с утра за смесью. Ну, я думаю, что он ее завтра и доделает уже до нужного размера. Так что... Ой, накушались так этим кабачковым рулетом. Очень вкусно. И не остановиться. Прям как семечки, блин, щелкаешь. Очень давно хотела его сделать. Все, то времени не было, то еще что-то, то кабачок в деревне оставлю, то сыр закончится. В общем, не складывалось никак. Сегодня, наконец-то, я сделала все, что я хотела. И из еды, и из дел. Поэтому все. Я мега довольна, я мега усталь. Буду закругляться, наверное, сегодняшнее видео и так получилось уже прям побольше обычных. Поэтому буду закругляться. Всего вам хорошего. Спасибо за просмотр. Буду рада лайкам и комментариям. Заходите в гости. До скорых встреч, друзья.